Вас, друзі, як завжди, у цей час ми працюємо в прямому ефірі. І якщо у вас є бажання і час, приєднуйтесь до нас, це розмова на тему, під час якої ми з вами дізнаємось, як створити психоемоційний комфорт у взаємовідносинах між чоловіком та жінкою. І нам допоможе наша сьогоднішня гостя, психолог Олена Кітриш. Елена, здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, Елена Прекрасная, позвольте вас так называть. Христос воскрес. Воистину воскрес. Мы с вами встречаемся на Светлой Седмице. И несмотря на то, что погода не очень радует нас, тем не менее, Светлая Седмица и вот это праздничное светлое настроение, которое присутствует везде, оно, я думаю, что присутствует и в нашей студии. Тем более, что рядом с вами, uh -huh. Елена. Спасибо. И недаром сегодня на светлой седмице мы с вами будем говорить о взаимоотношениях между, между мужчиной и женщиной. Потому что именно что такое народ? Народ это люди, а люди делятся на мужчин и женщин. И от того, какие они построят отношения, зависит не только наша дальнейшая жизнь, но и жизнь сегодняшняя, правда? Конечно. Елена, будьте добры. Итак, психоэмоциональный комфорт между мужчиной и женщиной. Что это такое? В первую очередь это понимание. Это понимание друг друга. Это психоэмоциональный комфорт, это душевный комфорт. Душевный. Именно духовная связь между мужчиной и женщиной. Это психологический комфорт, это физический комфорт. Когда комфортно, тогда и, конечно, мужчина и женщина, они расцветают, им хочется общаться, у них поднимается настроение. Вот это и есть психоэмоциональный комфорт, который жизненно необходим для благополучных отношений мужчины и женщины. Не только между мужем и женой, а вообще для отношений между людьми. Конечно, в социуме, даже для на работе нам очень важно психоэмоциональный комфорт. Деткам в саду, деткам в школе, везде психоэмоциональный комфорт, психическое здоровье да, человека, оно стоит, стоит сейчас на первом месте, на первом месте, и поэтому психологи занимаются сейчас таким вот такой проблемой, как панические атаки я говорила да то что психическое равновесие людей нарушается И естественно это влияет и на семью мы с вами в одной из наших предыдущих встреч говорили о психо аналитич психо эмоциональных влияниях на не только на жизнь человека, но и на его здоровье. О том, что психосоматика, если что-то с ней не то, uh -huh. она может разрушать и физическое поле человека. Uh -huh. Елена, будьте добры. Но коль сегодня разговор у нас коснулся все-таки отношений между мужчиной и женщиной как бы, я думаю, что мужчины не обидятся на то, что все-таки психоэмоциональный климат создают женщины. Но для того, чтобы женщине создать психоэмоциональный климат здоровый, ей нужно самой быть психически здоровой. Но не обижайтесь, телезрительницы, но действительно психически здоровой. А для этого нужно воспитывать женщин с детства психически здоровых конечно все все идет с детства все проблемы все какие-то радости все закладывается в фундамент именно в детстве я уже в предыдущих передачах говорила да что формирование в основном закладка характера идет до 5 лет и вот как родители научили девочку вот любить себя принимать себя заботиться о себе именно в детском возрасте так это будет проявляться и по жизни. Вот когда мы были в детстве, да, ходили в детский сад, нам как правило завидовали мальчики, потому что что, ну девочкам больше всего прощалось, да, мальчиков больше наказывают, больше ругают, больше воспитывают вот таких ежовых рукавицах. Естественно мальчики в детстве нам завидовали, но мы начали подрастать и что мы поняли, что не так легко быть женщиной, не так легко в этом мире. Мы знаем что когда мы одеваем, чтобы быть красивой, как надо ухаживать за собой, когда мы одеваем каблуки, да, приходим домой вечером, и какая тяжесть у нас в ногах, вот. Ну, зато женщина может что? Она может пользоваться своей улыбкой, своей красотой, своим обаянием. Сложности какие? сложности, какие в женщины. Это то, что ей нужно сохранить. Вот сейчас как бы идет культ молодости, да? Культ молодости. Слышали, да? Такое вот в Индии. И да, что все принадлежит только молодым, а не да, утили. Да, да. И вот женщины у них появляется фобия, вот определенный страх, страх постареть, да, страх быть не нужно. И поэтому женщины э, хотят вот выглядеть долго молодыми, красивыми, сохранить то обаяние сохранить то улыбку то настроение то душевное состояние вот знаете сейчас в психологии вот такой новый появился синдром который называется синдром тетки да Мы что слышали? вы даже не слышала никогда слышали, синдром да? тетки да синдром а тетки это новое понятие новый синдром вот означает то что вот когда нету именно вот того психоэмоционального комфорта, вот того климата, да, семейного, женщина впадает, как мы когда-то говорили, да, в депрессию. Депрессия присуща каждому, каждому человеку. И она, у нее начинает, как бы, настроение как бы преподать, да, оно более угнетенным становится. И мысли мрачные, она меньше улыбается, она больше жалуется на жизнь. И вот этот синдром тетки не дает той атмосферы, той энергии, которая нужна мужчине. То есть угнетенное состояние <как> духа это и есть синдром тетки. Да, угнетенное состояние духа, когда она недовольна, когда она постоянно жалуется, когда она находится в раздраженном состоянии. Вот, вот это вот именно синдром тетки. Ну и аналогично тогда, если мужчина находится в угнетенном состоянии, то тогда это синдром дядьки. Вот так вот, Но, что Естественно, женщина вдохновляет мужчину. И вот если немножко мы так углубимся в древность, да, в древнюю культуру. Конечно, каменных, вот того каменного века писания не осталось, потому что не было тогда еще такого писания. Но мы знаем, что вся цивилизация, она развивалась благодаря женщине. Благодаря женщине. Потому что женщина, естественно, просила у мужчины что? Сначала... Денег. Ну что просит женщины у мужчины? Денег? Сначала что? Тепла, да, теплую постель. Уже какая-то валюта. Тогда была валюта в тепле, да, в постели. Да, да, в безопасности, в тепле. Попросила люльку для ребенка. Потом она попросила шубу, зеркало, расческу. Вот. И естественно, мужчина живет ради кого? Ради женщин. Если правильно вдохновлять мужчин, они готовы преподать к женским ногам все блага цивилизации. И, естественно, мужчина начал думать. Мужчина начал думать и начала развиваться цивилизация, все-таки благодаря женщине своей настойчивости. Угу. То есть мужчина начал думать, э, так грубо говоря, начал чесать репу после того, как женщина объясняла ему, что без тепла, э, шуб... Э, ж кровати для детей, ну и вообще без комфортных условий да. жизни даже в пещере. Жизнь невозможна. Не а если, дорогой, не создашь мне такие условия, то твоя жизнь станет невозможной. Да, но мужчины, как мы знаем, они кто? Воинственные. Они любят воевать. Единственное, что они усовершенствовали бы, это оружие. Вот. Наступительное, оборонительное. Вот. Ну, благодаря женщине мы видим, что цивилизация наша процветает. Все у нас есть. Комфорт у нас есть. Но потерять вот эта психоэмоциональная связь, которая жизненно необходима. И вы знаете, Анеточка, существуют аксиомы, аксиомы, определенные аксиомы, которые помогают наладить вот тот комфорт семейный в отношениях. Вот три аксиомы есть. Вот первая из них знаете, как говорится, перед тем как жениться, выйти замуж, нужно смотреть в оба. Да? Вот слышали? В оба это? глаза или в оба претендента, или в глаза, Нужно смотреть в оба глаза. А когда уже поженились, нужно смотреть сквозь пальцы. Ух ты! Не слышали такого? Нет, до Елена Прекрасная. Да. Вы действительно Елена Прекрасная и Елена Премудрая. Спасибо. Потому что вот так телезрители. Сначала смотрим в оба, в оба. А, потом а потом уже потом смотрим скв... сквозь пальцы. Сквозь пальцы. Потому что когда мы вот уже поженились, да, либо живем вместе, что, мы начинаем расслабляться. И больше всего, конечно, расслабляется мужчина. Женщине, естественно, это не нравится, и она что? хочет его перевоспитать, да? А мы знаем, взрослого человека перевоспитать невозможно, потому что если он привык разбрасывать носки, если он привык не закрывать там зубную пасту, оставлять что-то, эта привычка — это вторая натура человека. Естественно, и это начинается вот такое пиление, которое разрушает. Человек... Ну, это его уже привычка. Он должен сам захотеть поменяться. И нужно уже принимать человека таким, какой он есть. А стоит ли захотеть поменяться? Ну, не закручивает он э, пасту зубную или бросает он э, предметы своей одежды. Ну, бросает и бросает. Но так он привык. Зачем его ломать? Вот смотрите, Анаточка, вторая аксиома как раз подходит к вашему выражению. Мы думаем, что мужчина, он телепат. И он сам догадается, да что почему можно... я молчу сегодня, да? Почему я не разговариваю с ним? Да, да. Мужчина не телепат. Я хочу сказать женщинам: мужчине надо четко говорить, четко давать команды, да, Да, четко давать инструкции, потому что у мужчин развито больше левое полушарие. Левое полушарие, как мы знаем, отвечает за логику, а у женщин больше развито правое полушарие. Они а больше образное мышление, интуиция, вот. Мужчина они консервативные. Раз, ну, лежат носки, пусть лежат, я пошел. Ему это не мешает. Мешает это, как правило, женщине. И женщина должна плавно говорить мужчине. Вот. Либо о том что ей не нравится, да, чтобы она хотела изменить, но это говорить, это не принуждать ни в коем случае мужчину, потому что если мы начинаем его принуждать, он начинает сопротивляться, вот так устроена психика, он начинает делать все наоборот, с точностью до да, наоборот. Какие коварные мужчины. Да. Так как мы когда-то говорили, что соединяются две планеты, да, планета Марс и планета Венера. Не трудно догадаться, что Марс это мужчины, а Венера, конечно, это мы. Это женщины. Да, две планеты, два уникама, две карты мира, два совершенно разных воспитания. Понимаете, соединяются в одну семью. Естественно, будут конфликты, естественно, будет непонимание. И третье аксиома: мы, конечно, ждем какой-то маны небесной, да, что сейчас же мужчина делается таким, как мы хотим, начинаем его ломать, перекручивать, как-то делать под себя. Это, это, наверное, самая большая ошибка. Да, это или... самая большая ошибка, которая нарушает именно вот ту гармонию и порождает агрессию у мужчины. Потому что мужчины, как мы знаем, они лидеры. Все равно они лидеры. Как бы сейчас женщина не выбивалась вперед, как бы она, мы знаем, мы живем просто в уникальное время, когда вот остатки патриарха, патриархата и э, развитие феминизма вот сейчас вот столкновение такое, женщины идут вперед, но все равно мужчина еще остается впереди, все равно он лидер, все равно он самец, и ему это как бы задевает его собственное чувство достоинства. Но Поэтому... мужчина всегда будет впереди, да. хотим мы этого или нет. Да, да, и это надо принять, нам нужно быть мудрыми. Вот, женщ... Муж... Муж... мужчине надо быть чутким, а женщине надо быть мудрым, вот научиться этому, Женщ... научиться принимать, а мужчине научиться отдавать. Потому что вот как раньше мы жили вот на разных планетах, да, вот там мужчины были сами по себе, женщины сами по себе, потом мужчины настроили телескоп, увидели планету Венеру, полетели, начали они жить вместе, потом они увидели Землю, они вместе полетели на планету Земля, и у всех началась амнезия. А массовая амнезия, они забыли вот то, что они разные, и вот начали друг друга где-то ломать, где-то перевоспитывать, и потерялась вот та гармония, которая необходима в отношениях. И третье аксиома это когда мы идем в отношениях, обязательно нужно брать счастье с собой, не ждать маны небесной, да, что вот я вышла замуж или я женился, все. Пусть другой человек теперь думает, заботится обо мне, вот, и я жду счастья. Так же счастья можно не дождаться. И вы знаете, есть такой вот афоризм, идя э, в семью, идя в отношения, бери счастье с собой. Только человек может принести отношения между друг другом, это всегда работа. Это глубокая работа двоих людей. Вот, когда мы были по отдельности, это было я плюс ты, да, я… И, и я, и я, да, вот, а потом, когда мы уже вместе, это целостная система мы. Это уже мы. Это уже мы, да, да, вот позиция мы. Вот. Если у нас эгоистическая позиция, да, вот я только должна быть счастливая и все, либо мужчина только должен быть счастливый, он там пришел с работы, сел на диван, а ты, жена, там, пришла с работы, готов кушать. Естественно, это эгоистическая позиция, тогда комфорта у нас не будет, Понимания не будет. А именно если будет эта позиция целостного мы мы вот вдвоем ответственное за счастье, вдвоем работаем над собой, вдвоем ищем, вы знаете, в семье без конфликтов просто невозможно, просто невозможно. это будет уже не живая система. Потому что семья, человек, он же не стоит на месте, да? Мы уже сегодня другие, чем были вчера. Вот. И постоянно вот так семья, это уже э, движущаяся система. И, естественно, конфликты — это нормально. Елена, но конфликты да. тоже бывают разные. Есть конфликты, когда мужчина, э, муж и жена, они ссорятся, они даже бьют тарелки, разбивают, У -у -у. они ломают мебель, да. а потом... Их любовь вспыхивает с еще большей силой. Есть конфликты, которые э, проходят молча, угу. но это может быть даже пострашнее, чем вот эти шумные конфликты. Конечно. А есть конфликты, которые ведут к разрыву. Угу. Это когда уже истощается психика. Вы знаете, каждый человек должен вкладывать энергию в отношения. И есть четыре вида энергии. Первое, это самое первое, это как фундамент, это сексуальная энергия. Семья держаться не может только на одном сексе. Он, конечно, очень важен да, в семейных отношениях, потому что если два человека живут в семье и нету в одной комнате, а нету секса, естественно, это не взаимоотношения. Ну, понятно, близость, она должна да, присутствовать, Она бы, тем, но это Для того мужчина быть, и женщина и женятся. Это фундамент, да. это э, сексуальная энергия. Потом идет э, энергия материальная. Вот что делает мужчина и женщина для, материально для улучшения отношений. Вот допустим, мужчина готовит ужин да, при свечах или э, покупает жене какой-то подарок или ведет ее в театр. Вот это и есть материальное вложение. Вот э, женщина, как она вносит материальное? О, создает уют в доме, готовит кушать, покупает себе наряды. Естественно, это материальная э, энергия. Есть интеллектуальная энергия. Вот, например, наши телезрители, кто смотрит сейчас нашу передачу, естественно, <как> они что-то хотят узнать, они развиваются, они читают какие-то книжки, вот, они хотят общаться с мужем, да, со своим любимым человеком, не только на бытовые темы, как мы знаем у Маяковского. О, милая, у нас кончилась картошка, Да, пора да, принести. как у Маяковского семейная лодка разбилась обыд, быт, знаете, женщина должна рассказывать какие-то истории мужчине, что-то она прочитала, что-то, вот, немножко разрешать такую атмосферу. Это есть интеллектуальная энергия. И самая сильная, <coughs> <coughs> самая основная, это эмоциональная энергия. Вот чем больше мы привязываем человека эмоциональными эмоциями, тем больше у нас будет связь. Это эмоции могут быть разные. Мы знаем, есть негативные и есть позитивные эмоции. Помогают как негативные, помогают также и позитивные. Негативные это какие? Это гнев, это обида, это ревность, это где-то ожидание, это где-то нетерпение, это где-то какой-то душевный трепет, придет, не придет, позвонит, не позвонит. Понимаете? 90% людей, они нуждаются именно в перчинке. В перчинке. Вот знаете, когда идет все как по маслу, становится скучно. Вот им это не нравится. Вот такая женщина, она становится удобной, неинтересной, поэтому мужчинам, ну вообще женщинам нужна перчинка. И естественно они ищут, вот как вы сказали, скандалы, да? Мужчины вот. ищут скандалы или нет, женщины? Мужчины и женщины, они хотят как-то разнообразить свою жизнь. Да, разнообразить. Ну, ну, Что-то у нас слишком спокойно. Они, слишком спокойно, Они разбили да. нам пару тарелок. Да, да, и вот хотят эмоции, вот зажечь эмоции, знаете, чтобы не было все как по маслу, какая-то вспышка. Когда у нас эмоции сильные, возбуждается очаг в коре мозга, да, и он становится участок доминирующим, доминантным, доминирующим, вот, и тогда больше страсти, больше любви. А когда вот так все спокойно, как бы, это тоже не есть хорошо но после негативных эмоций обязательно должны идти позитивные эмоции обязательно это любовь это ласка это похвала вот потому что если постоянно одни скандалы они истощают психику мужчины и женщины и эти отношения они не есть конструктивные они ведут Никакие. Но они разрушаются. Да, они разрушаются, и такие отношения, к сожалению, разрушаются. Как такие, что идут идет, как по маслу. Поэтому в психологии есть вот такая даже формула. Семь к одному. Вот семь раз похвали мужчину, один раз покритикуй. Но критика должна быть такая, которая стимулирует мужчину. Вот. Не такая, что вот, вот, э, только подавляет его, он теряет самооценку, да, он становится неуверенным, ему не хочется, да, он теряет свои мужские качества, когда женщина постоянно ему упрекает, что-то указывает, он теряет свою самооценку. Вот. А критика должна быть конструктивная, которая именно помогает расти мужчине и хотеть самому меняться. Он должен захотеть самому меняться. Потому что вот так заложено, вот женщин сравнивает с волной. С волною. Вот. Она вот-то вверх, то вниз. Вот ее эмоциональное состояние вверх, вниз. Она достигает какого-то пика своего эмоционального да, развития, потом она опускается, психология это называется в колодец. Женщина опускается в колодец. Когда она достигла дна колодца, ну я думаю, мы, каждая чувствует женщина, вот когда она ничего ей не хочется, она может даже себе не нравиться в те моменты, как-то и самооценка падает. Это тоже нормальное состояние. То есть ничего страшного ничего. нет. Ничего. Она именно опустилась в этот колодец. Потом волна снова нас, накатывает. когда, накатывается да и вот так вот идет постоянно у нас вообще жизнь она какая цикличная да день ночь холодно жарко темно светло вот точно так же и настроение и эти особенности телезрители должны обязательно знать и учитывать в своих отношениях. то есть телезрители э, должны понимать что те кто нас смотрит что свое настроение все-таки нужно в какой-то мере и уметь контролировать. Да, вот когда женщина опустилась в колодец на дно, вот ей хочется тогда говорить, она хочет, чтобы мужчина ее слушал. Из колодца она так сидит да, в колодце да, из колодца. Да, Ну, это образно называем ну, конечно, колодец. Конечно. Да. вот именно в душевном состоянии она опустилась на дно, и тогда что требуется для женщины? Обязательно, чтобы мужчина ее выслушал обязательно, чтобы она села и рассказала, потому что, как мы знаем, женщина переживает широко, а мужчина переживает глубоко, глубоко да? да, да. И вот у нее много эмоций, да, а ей хочется поделиться. Естественно, с кем она поделится? Со своим любимым человеком, с мужем, мужчиной, вот. И муж в это время должен выслушать, сесть и выслушать. А если не желает слушать, Елена? Вот, вот, видите, в чем разница? То, что мужчины когда слушают, они сразу ищут, как же, чем же я могу помочь, знаете? И в психологии есть такое понятие: одеваю шляпу, мистер, решаю все проблемы. <с doit> Женщине не надо решать все проблемы, она сама все решит. Вот просто именно в эту минуту послушать женщину, дать ей высказаться. А у мужчины наоборот, мужчина прячется в пещеру. Мужчина прячется, вот так заложено исторически, мужчина прячется в пещеру, когда у него тоже какое-то подавленное состояние. Вот мужчине разговаривать как раз не хочется. Ему хочется помолчать. А женщина в это время может его доставать. И говорит, что случилось, что с тобой, расскажи мне. Понимаете? И таким образом она только усугубляет отношения uh -huh. между мужчина и женщина, ему надо побыть одному. Вот немножко восстановиться мужчине в пещере. Если женщину нужно выслушивать, да, не надо сразу решать ее проблемы. Это уже покажет там время, и если женщина попросит, а мы уже знаем, что женщина должна говорить мужчине о своих проблемах, не думать, что он телепат, и он догадается сам. Уж интуиция у мужчины не такая развитая, как у женщины. Да, вот как нужно работать для того, чтобы отношения между людьми были достаточно не только дружескими, но и нормальными. В полном понимании этого слова. Лена, и у нас остается полминуты резюме. Будьте добры. Я хочу сказать, дорогие телезрители, любите друг друга, верьте в себя. В первую очередь, верьте в себя, верьте в своего мужчину, любите э, свое тело, свою семью. Любите жизнь, радуйтесь жизни, ведь это самое прекрасное, что может быть на свете. И дарите улыбки друг, друга, друг другу. Вот рекомендации от Елены Прекрасной, которая знает именно толк в этих своих советах, потому что она психолог и применяет их на практике. Друзья мои, ну еще помните, что мужчина и женщина – это две ноты, без которых… Человеческий аккорд не дает правильного звучания. И чтобы мы звучали чисто, то и отношения должны быть чистыми. А главное, чтобы была любовь. Это была разговор на тему. На все доброе.